Лила как не ага. Приезжал к нам как X6 с проблемой стук в моторе. В 3 сервисах города ему отписали мотор. Че, гоните что ли, блин? Мы начали сначала слушать и услышали, что шум идет именно с форсунок и при определенных оборотах. Сняли форсунки, потому что звук был похож именно на форсуночный, то есть на топливный звук. 3 из 6 форсунок Лила как не ага. Форсунки отремонтировали, собрали, прописали все четенько. Мотор стал работать ровненько, четко, отлично, шепчет. Просто бомба, жесть.